Ты прям табло закрываешь. Иди туда, пройди. Загидов Хизиев на ковер. Приготовиться. Умаров Залимхан на ковер. Заурбеков Рамазан на ковер. Два синих. Хоп, хоп, воды. Рома, крикни, забил. Мельницу синий делал. Вы челочки даете? Не, они же за ковер упали. Душат sobie. Walceki. Szeruj sobie. Адиль, главный судья. Пальцы кричали ему. Так, 1 секунда, просто покиньте территорию. Вы видели оттуда, ты не видел. Набрали Синеку. Вот и представители Махачкалы. Победу Свердловску вышел желтый, Леву Усман Махачкала. Один вообще поднимитесь наверх куда-нибудь туда. Отойдите, пожалуйста. На бой приглашается Рамазана Ибрагим из Бербана, Хасхану Саид Хасиутускина. Абдул Халиков Успокойтесь. Ладно, Смотри сюда. Было замечание синим. Да. 2 и 2 взял красный. Потом время прошло, ты балл, ты указал балл красному. И за замечание тоже балл. Получается 6. Нейтральный посмотрел, 4 красному дал. Контрприем за стойку. Шершинатов Руслан, судья международной категории. Я мельницу видел. Одна, нейтральный смотрел. А извини меня, ты надо чокнуть. Так, внимание. Мальчик потерял телефон. Xiaomi, черный телефон. Кто найдет? Принесите, пожалуйста, к главному судейскому столику. Черный Xiaomi. Телефон. Да, нет. Я вижу такие ситуации, думаю.
посчитал какой-то прием чуть-чуть. Так тоже можно посчитать? Она составит. Не, это... Техническую победу одержал Соловьев Максим. Победивший одержал Асхану Саид Асуркусту. Варшаев Шамиль Махачкала, Магомедов Магомед Махачкала. Готовится к Иван Абдурахман. Настабюк Хаджбаров Рамазан.